Всем привет, меня зовут Денис, это канал «Рыбалка с башкой Дениса». Мы приехали половить на микроджиг, на ультрике, на разные приколюхи, так что не переключайся, смотри, будет очень классно. Опа! Прям под бережком был удар. Так, ловлю вот на такую резинку. Вот он гоняет тут. Сейчас будем что-то экспериментировать. Ух ты, лупит. Так. Попробую так на такую. Сейчас другое еще маленькое. Микруха, можно сказать. У меня сколько тут? 4 грамма стоит. Палочка шикарно отрабатывает. Вдоль берега ее подбивает. Попробуем с такой проводочкой. Ребят, напишите в комментарии, на что лучше ловить жереха. Именно вот собака. Ух ты! Спиннинг не сломай. Снимал, снимаю. Да, хороший. Это маленький. Тут был... Красавчик. Не, я сейчас фото переведу. Опа. Нашел, да? О. Красивый. Вон жерешка, ребята, взяли на вертушку. Сейчас будут отпускать. Ну, нормально, что. Что вы тут не путаетесь? Блин, а тут с джигом опасно, да? Можно запутаться. Сейчас смотрю, чтоб так же нам тут попере
Ну что, оп, ух ты. Вообще, гля, какой дурной. Это галар? Жерик. А, жерик, жерик. Жерик. Ну, маленький. Жерик, маленький. Первый хороший был. Хорош. Да, хороший. Поймал, отпусти. Они, если хороший жахнут, можно это. Если хороший жахнет, то с палочкой до 4 грамм тут ловить нехер, это будет опасно. Ну хотя, сюда-то можно, сандолик на него. Он же, по идее, на резину должен брать. Да. Сегодня Вова, парень, который на соревнованиях участвовал, Орехов, на, на резину здесь сошел, на жерик. Опа! Так, окушка взял. Вот такой вот. Конечно. Да. Нет, судак. Судачок. Дмитрий Судачевский. Так я поймал, ля на какую хрень. Без хвоста. Ого! Какой? Включил камеру? Ничего себе, вот тут сюда пошел ко мне. А, у тебя он. Тихо, тихо, тихо. Хороший там. Ух ты. Тихо. Ай-яй-яй, ушел. Да, крупный, где-то пацаны. Тихо, тихо, тихо. Тормози. А ты камеру не выключил, так и пишет. Выключи. Бляха-муха, я думал, клюнула.
Это Серега, я думаю, вот это попёс. Смотри, леска вот так пошла. Я думаю, ни хрена себе. Думаю, вот это там приход. Ага. Думаю, такого я еще не видел. Ля. Под берегом. Прям в ногах. Нет, судачок. Зараза, сейчас хвост мне откусит. Откусил.